Всем привет! Здесь можно просмотреть такой вопрос. Как его жизнь изменилась благодаря вам? На картах Боттичелли, карты Таро, золотые карты показывают правду. Другими словами, какую роль вы сыграли в его жизни, в жизни того человека, о котором вы сейчас думаете? И чтобы поднять энергетику этого видео, и для того, чтобы карты чувствовали, что мы их слушаем, уважаем, я вам дарю эти цветы. Это высокая энергетика цветов, которая поднимает, конечно, поднимает на высший уровень ваши отношения. Здесь будем заряжать этой энергией цветы. Здесь можно выговориться, можно получить советы карт, можно провести с пользой для себя время в компании высших сил и своего высшего «я». Что было на дне колоды? Карта умеренности. Это фокус на отношениях. Он точно держит фокус на вас, на ваших отношениях. Да, ему это важно. Потому что это карта именно того, что человек решил для себя, кто важный, и держится этого человека. По этой карте на дне колоды я сразу вижу, что вы в его жизни сыграли огромную роль, потому что это старший аркан, во-первых. А во-вторых, это карта умеренности. Вы сделали его жизнь более умеренную, организованную. Вы, наверное, сами это знаете. Карта просто подтверждает это все, да? Его жизнь изменилась к лучшему, конечно, и вы сыграли огромную роль в его жизни, поскольку это карта старшего аркана. Огромную роль. Вообще-то, если люди, тем более, если у них приватное, так вы знаете, в спальне есть, то здесь влияние очень сильное на друг друга. Никогда не бывает партнеров в спальне, вы знаете о чем я, которые бы друг на друга не повлияли, даже если близость была всего один раз. Ну, а здесь вы загадываете своего человека, если вы с ним живете или нет, или же смотрите даже на будущего, какую роль вы сыграете в его жизни. Это не важно. Важно, что карты ответят на ваши вопросы, потому что расклад на отношения. Как под вашим влиянием изменилась его жизнь, или же какую роль вы сыграли в том, что с ним сейчас происходит или будет происходить. Да? Итак, какую же роль вы сыграли? А здесь перевернутая карта, это семерка жезлов. И она говорит, что до вас он был человеком таким, знаете, ну, неорганизованным, неупорядоченным, необязательным, каким-то таким развратным в плане, что он развращал свое время, он выбрасывал свое время зря. Или у него были какие-то ненужные связи, или лишние связи, или же неупорядоченные связи в партнерстве, да? И до вас он, конечно, был человеком, которому было к чему стремиться. Было к чему стремиться. И ему не зря дала судьба вас. Еще одна перевернутая. И здесь вы видите, выходит четверка пентаклей. Но я вам ее покажу в прямом движении. Кстати, это тоже можно посмотреть в прямом, чтобы понять лучше, да. Но перевернутую я буду читать, конечно. А также, когда выходит карта перевернутая, значение и перевернутой, и прямой нужно учитывать. Четверка пентаклей именно в перевернутом значении, это до вас он был человеком с ограниченными материальными возможностями. То есть деньги у него, как, знаете, кошелек имел дырку, а все уходило непонятно куда, может быть, на людей, которые у него деньги брали, не возвращали, вымогали, может, какие-то близкие, прошлая женщина, дети, вот, почему-то угодно. Но перевернутая говорит о том, что была брешь в финансах до вас. И он был человеком, который не знал, что делает, куда идет. Вот этот расклад слева, он показывает его прошлое, да. Прошлое мужчины, о котором вы сейчас подумали. Так, что еще? Опять перевернутая карта, хоть у меня здесь в том и в другом положении карты. И это у нас паж меча. Говорит о том, что он искал, он хлопотал, он искал себе партнера, он искал себе выгоду, он искал себе женщину красивую, которая будет его как трофей, которая будет его возвышать в глазах или конкурентов, или сотрудников, или коллег, или семьи. То есть он хотел за счет женщины возвыситься, и всегда его жизнь била
по ручкам, да, в прямом лучше просто ее видно. Ну, вот он мог бы быть богатым, но не смог. Он мог бы найти себе приличную партнершу, но у него амбиции были другие. Он использовал женщин до вас. И 7 жезлов говорит вот эта карта, да, что у него было много иллюзий на то, что женщина дает энергию мужчине, и кто такая женщина в жизни. В общем, такие установки какие-то ущербные, которые ему навязала, может, мама, может, общество. То есть кто-то в его жизни, ну вот, навязал ему, что женщина должна, что мужчина должен. Он этого придерживался. И часто это ему мешало, потому что он не видел, кто перед ним, какая женщина перед ним, кого он встречал. А встречал он, может, многих женщин, даже, может, 7 примерно до вас. Но каждый раз это была какая-то игра непонятная, какой-то такой, знаете, кураж у него, когда вот каждая женщина для него как загадка была, как задачка, которую нужно решить, задачка с 3 неизвестными. И он каждый раз видел, что нет, это все-таки другой человек, но он все равно шел по наклонной, то есть он подыскивал готовые заготовки у себя в уме, может быть, архетипично, кстати, по памяти рода, или то, что мать там ему внушила. Такие заготовки, ментальные заготовки, что должна женщина, что нужен мужчина. В общем, он жил довольно беспорядочной жизнью. Итак, у нас будет 3 расклада, как вы уже поняли. Прошлое, настоящее, будущее. Я посмотрю в следующем раскладе, что сейчас вы для него, и в будущем раскладе будет 3, кто вы для него станете. Да? И как вот уже сейчас, когда вы смотрите, изменилась его жизнь, да и ваша тоже, благодаря вашему общению. Итак, кто он по мнению высших сил? Эта карта сама перевернулась. И кто вы сейчас в момент просмотра по мнению высших сил? Эта карта. Вот. Эти карты много показывают, потому что они тоже показывают, кто вы сейчас в отношениях. Сейчас тот момент, когда вы смотрите, как он на вас влияет, и как вы на него. Да? И в будущем, какую роль вы сыграли в его жизни, вот уже как в будущем. Будет 3 расклада. Прошлое мы уже с вами проанализировали. И теперь мы смотрим, кто он по мнению высших сил и кто вы. Он, конечно, у нас здесь по колеснице, он жесткий, наверное, мужчина. Вы знаете, мужчины, которые самые-самые добренькие, такие сверху, вот такие даже подкаблучники, они, кстати, самые жесткие часто бывают, потому что они подкаблучники по той причине, что жесткие боятся, чтобы другие люди не заметили в это их. Вообще каждый человек, он другой. Но именно, разный. И по карте колесница он агрессивный внутри, он хочет чего-то быстро, может быстро хочет спальни, отношений на новом уровне, может хочет быстро вас разгадать, раскусить, что вы за штучка такая, да, по его мнению. Но я читаю его энергетику, и он вас, может, и называет штучкой внутри. Вы уж не обижайтесь, вы точно не штучка, но он вот так вот вас видит. Он вообще видит других людей так, как будто это задачка с 3 неизвестными, да. А карта колесница старшей арканы, она показывает, что мужчина заинтересован в вас, ему с вами интересно, это точно. И высшие силы его видят как торопыгу. Он к чему-то быстро стремится, он чего-то быстро хочет, он не может никак утихомириться. Вы, по мнению высших сил, это 2 чаш. Заметьте, обе карты прямые. Эти были 3 перевернутые, эти оба прямые. Так что вот прошлое перевернутое говорит о том, что у него было неправильное отношение как к женщине, как вообще к людям в прошлом. И это, очевидно, ему намек на то, что нужно менять свои установки. Да? У меня упала коробочка. Эта коробочка, я хотела бы, может быть, чтобы вы их немножко видели, все-таки прошлое, чтобы вы его сравнивали с тем, что сейчас выходит. Да? Немножко так видно. Вот. И да, конечно, он торопится. А высшие силы видят вас как человека уравновешенного по сравнению с ним, потому что у него вообще вышла карта колесницы, это самая торопливая, самая опасная карта. Он сам себе враг, можно сказать. А вы по 2 пентаклей
Человек очень уравновешенный. У вас вот такой, как говорят, мужской склад ума. Кстати, мы не забываем, что менталитет не зависит от пола человека, да, это просто по наследству передался вам. Такой аналитический склад ума, потому что пентакли – это, конечно, аналогия, это критическое мышление, вы привыкли все взвешивать, вы скоропостижно ничего не решаете, а вы человек последовательный. Вот вас можно понять, вы последовательный, а он нет, он торопится, он не последовательный. И высшие силы говорят, что вы, во-первых, можете сами себя обеспечить, потому что двойка пентаклей – это ваш достаток. Он не может только зависеть от мужчины. Нет, вы можете сами заниматься каким-то интересным делом, сами себя обеспечивать можете, сами себя продвигать по жизни. В общем, такой классный очень расклад здесь выходит, что вы человек, который умеет считаться с другими. Двойка – это, конечно, умение быть партнером полноценным. А семерка нет, я, мое. А 7 – это звезда мага. Он считает, что он маг, от мужчины все зависит, женщина должна ему подчиняться, угождать. В общем, у некоторых, ну не у всех, но у некоторых поиграется, что он мужчина, конечно, самодур. Высшие силы видят его как агрессивного, такого незрелого, который всегда под влиянием своих эмоций, своих скоропостижных решений, и он горячий, да, в этой карте. Вот это сейчас, как вас видят высшие силы. А теперь я посмотрю, как вы сейчас меняете его жизнь, и меняете ли вы ее вообще. Но хочу сказать, раз вы спите вместе, конечно, вы меняете жизнь друг друга. Как вы именно сейчас, в тот момент, когда смотрите, меняете его жизнь. А вы загадываете, потому что, очевидно, ну, это же интересно, да, вот, понимаете, как вы меняете сейчас его жизнь. Я возьму 2 карты для этого. Высший, старший аркан – это карта смерть, это карта трансформации. Вы сейчас, в общем, убили в нем то все, что было в нем плохого. Оба старших аркана. Вы уничтожили, убили все его вредные привычки. Вы работали над этим, вы хотели ему помочь. Вы человек добрый, очень добрый. Здесь как Дева Мария, да, для него. Старший аркан, нет, младший аркан, перевернутая карта, и это рыцарь меча. Конечно, я буду читать перевернутую и прямую, кстати, потому что обе важны, но так вам плохо видно, поэтому я так сделала, чтобы вам было виднее просто, да? Итак, ну что, рыцарь меча, кто вы для него? Ну, кто смело говорил правду мужчине, да? Правду матку? Ну, так. И это трансформировало его как личность. Да, вы ему помогли, но я здесь вижу, что многие из вас помогли ему за свой счет. То есть вы помогли ему, но вместе с тем вы пострадали от этого. Вы пострадали, потому что вы его уберегли от каких-то неправильных решений, вы ему помогли очень много, трансформировали буквально его как личность, но в то же самое время за свой счет. То есть вы себе во вред ему помогали. Это может быть как материально, так и ментально, эмоционально. Но за вас, вот за ваш счет вы ему помогали. Вы многое сделали для него. И это то, что вы сделали для него, ему помогло. Благодарен он вам или нет? У многих проиграется, что не совсем благодарен, кстати. Вы за свой счет это сделали. Эту помощь ему оказали за свой счет. Такая вещь. Так, смотрим дальше, мои дорогие. Какую роль вы сыграли в его жизни? Какую именно роль вы сейчас играете в его жизни? Сейчас играете, да? 2 карты. Раз. 2. Какую роль вы именно сейчас играете в его жизни? Я бы хотела, чтобы мы сравнивали с этой позицией. Поэтому давайте так, чтобы было все видно, да? Какую именно роль вы сейчас играете в его жизни? Видите, это не рыцарь, это паж чаш. То есть вот сейчас вы хлопочете, вы заботитесь, вы волнуетесь о том, может быть, некоторые волнуются, предан ли он вам. Паж – это иногда непреданный человек, да? Но мы знаем, что он раньше таким был-то точно. И сейчас вы играете роль
может, обвинителя немножко, да, а роль человека, который хочет, чтобы он вас понял, чтобы достучаться до него. Паж – это желание договориться. Это еще не договоренность, но желание понять друг друга, понять, как вы можете с другом взаимодействовать. Вы играли и играете у него роль где-то спасителя, где-то того, кто показывает: я же тебя люблю, видите, чаша на пьедестале, так чашу вы подняли свою, и у вас вот такой саж, такое белое полотенце там, да, или же как будто служите ему, как будто вы, servant, его слуга, потому что это белое полотенце, это чаша, как будто вы официант, что ли, да, как будто вы даете ему то, что ему поможет, вы ему угождаете, вы хотите, чтобы он увидел вашу любовь. Эту роль вы играете, роль официанта, да, в его жизни, роль помощницы, роль, что вы ему все прощаете, роль, что вы показываете ему, что в отношениях нужно быть добрым. Эту роль вы играете постоянно, и, наверное, он о вас, как говорят, извините, я скажу как-то прямо, он не раз о вас ноги вытирал в этом плане. Пятерка меча. Какую роль вы сыграли в его жизни? Ну, пятерка меча – это, конечно, карта раздора. Это карта, вы его защищали от тех, кто ему был ущербный, может быть, от бутылки его увели, от плохих друзей, от плохих привычек, от влияния, может быть. Вы понимаете, мама его любит, но ее влияние для него ущербное. Вы ему показали правду, что есть что, кто есть кто. Пятерка меча – это какие-то враги. Вы увели его от каких-то врагов. Вот это все вместе вы сыграли огромную роль в его жизни. Огромную. Увели его от каких-то врагов. Иногда человек сам себе враг. И в данном случае это может вполне его вариант, что он сам себе враг, и вы его уводили. Вот это его прошлое. Вот таким он был, не умеющим, может быть, деньги сохранить. Женщин использовал он был такой человек, беспорядочный образ жизни вел. В общем, так, да. Это мы уже рассмотрели эти позиции, поэтому я их немножко... Потому что мне нужно поле. Вот это вот, что было прошлое, настоящее. Пожалуйста, будьте любезны, получите информацию, как говорится, да. Я вам даю информацию именно такую, которая мне открывается. Иногда эта информация не вся вас касается, кое-что будет резонировать, кое-что нет, но вот будьте любезны, получите информацию и решите сами, что резонирует, а что нет. Но то, что вы для него как слуга во многих отношениях, и сейчас продолжаете ею быть, это да, у многих проиграется. И так дальше. Смотрим будущее. Какую роль вы будете играть в его жизни? Это очень интересно, да? Раз, два. Четко, прямо и по делу. Какую роль вы будете играть в его жизни? Смотрим, пожалуйста. Перевернутая карта влюбленная. Прямая карта влюбленная говорит, что ваши отношения легко перейдут на новый уровень. Перевернутая карта говорит трудно, с трудом. На новый уровень вы перейдете в отношениях, но с большим скрипом, как говорят, да, с большим скрипом, с большим трудом. Вы сыграете роль важную, потому что старший аркан, но он эту роль не хочет принимать, что карта перевернутая. Что это за карта? Прямая, это уже хорошо, и это туз пентаклей. Он вместе с вами, если он вместе с вами останется, он может быть очень богатым человеком, он может разбогатеть, если он с вами останется. Потому что это туз пентаклей, это новые деньги, это новая работа, это новое какое-то увлечение, профессионализм какой-то новое сотрудничество. Он с вами может получить новый источник дохода, потому что вы ему приносите удачу. Туз пентаклей – это удача, это именно с ним, видите, два человека, он и вы. Именно с ним, и что впереди у нас золото, золото-бриллианты. Ну, это правда, это правда. Золото-бриллиант – это метафора, оно переводится как счет в банке, лучшая квартира, лучшее жилье, ремонт. Но будет ради кого-то все делать, а он может, но не хочет. Но в будущем он, может, поймет многое. Потому что со скрипом идет новый уровень, перевернутые влюбленные. Старший аркан говорит, да, отношения у многих будут продолжаться, но видите, какая здесь вода? Вода.
вы возвышаетесь с ним. Это, как знаете, знак рыбы над водой. И на самом деле рыба интересный знак, но может быть он водный знак, рыбы, раки, скорпионы, или вы водный знак по восходящему знаку, по Солнцу или по персональным планетам, знаете. Ведь знаки по этим 5 самым главным параметрам просматриваются, но еще и Луна учитывается, так что по 6 параметрам. Легко узнать, какие персональные планеты у вас, в каких знаках. Это нужно просто вбить свои данные в такую автоматическую программу. Да. Персональные планеты – это Меркурий, Марс и Венера. И что-то у вас есть в водных знаках. И у него, и у вас. Поэтому вы друг другу по судьбе. По вот таким водным знакам иногда отношения кармические, иногда. Поэтому перевернутая карта. Идет все к лучшему, но идет все с большим скрипом. Кармические отношения – это кармический узел, который был завязан с человеком, подобным ему в прошлых жизнях. И вам следует этот узел, конечно, развязать. Поэтому с ним нелегко. Уже сейчас все нелегко складывается, да и в будущем может быть нелегко. Но будет. У многих проиграется, что будет. И знаете, рыба – интересный знак. Потому что рыбы – это когда две рыбы. Кстати, многие не знают, это именно кармические отношения. Это когда рыбы плывут в разные стороны от друг друга. Иногда так бывает, что в отношениях мы так близко к друг другу, мы так вот вросли в друг друга, что нам нужно иногда, в хорошем понимании этого слова, плыть в разных направлениях. То есть, чтобы найти друг друга, нужно вначале найти себя. И ему, и вам предстоит вначале найти себя. И тогда вы будете ближе друг к другу. Это он и вы. И вам нужно, чтобы найти общие ценности, пентакли – это общие ценности, вначале найти друг друга, потому что вы слишком влияете на друг друга, можно сказать, да, у некоторых это проиграется. Вы сыграли в его жизни вот такую роль, как я говорила, в настоящем, но в будущем вы будете продолжать играть у него в жизни огромную роль. О да, огромную роль. Как изменится его жизнь? То есть я будущее смотрю благодаря вам. Прямая карта. Хорошая карта, кстати. Это королева чаш. Благодаря вам он научится любить вас, научится любить. И вот эта его беспорядочная жизнь, она утихомирится. Благодаря вам вот записывается новая страница в книгу жизни. Это книга жизни. И это когда, знаете, есть нежные отношения к партнеру. Благодаря вам он научится, ну, со скрипом. Я же говорю здесь со скрипом. Здесь не так все просто. Но, да, это трудная, долгая дорога. Знаете, долгая дорога в дюнах. Помните, такой фильм был? В дюны – это когда ноги застревают в песке. Я знаю, я живу в приморском климате, и у нас здесь дюны, на них нельзя ступать. Государство их защищает. Почему? Потому что там очень много биофлоры, и мы должны сохранять эти дюны. Да. То есть, когда ноги грязнут, не грязнут, как сказать, погрязают, то есть тяжело идти, со скрипом тяжело идти, он придет к тому, что вы королева чаш, для него любимая женщина, но когда вот тяжело, со скрипом, да, это как в дюнах. Они, наверное, авторы этого фильма, латышского, по-моему, да, они даже не знали, что они именно эту метафору применили, когда вязнут ноги, вот не грязнут, а вязнут. Извините, у меня язык, конечно, я не 7 пядей во лбу, я простой человек. Вот, вязнут ноги в перипетии жизни, тяжесть может влияние его матери, его окружения, вашего окружения, ваших родственников или еще каких-то людей, третьих лиц. Вязнут ноги в этих скандалах, в сплетнях, в негативном влиянии других людей, вязнет это все со скрипом. Но я вижу будущее. У многих это проиграется, я вижу будущее. Итак, посмотрим еще совет. Один совет для него, пожалуйста. И получите, будьте любезны, совет для вас, если пожелаете, конечно. Вы хозяин-барин. Я ничего не навязываю, я просто показываю правду в картах. Да? Итак, ему совет, прямая карта, это уже хорошо. Карта сила. Будь сильным мужчиной, но не сдавайся, в конце концов, не предавай свою женщину.
Понимаете, эта карта позволяет ему сосредоточиться на том, что он мужчина прежде всего, и уловить правильное состояние. Конечно, он квантово тоже смотрит. И эта карта говорит, ну, пойми, кто твоя женщина, пойми, чего она хочет. Улови правильное состояние в паре, да, и присоединись к ее информативному потоку, то есть к вашему информативному полю, да. Когда я уже сказала в начале расклада, когда у нас есть спальня, это очень сильный информативный поток идет, и вы получаете информацию друг от друга. Будь настоящим мужчиной, выполни обещания, понимаете? Цени себя, свою женщину, цени общее, что вам дано. Цени, не разбрасывайся, не потеряй, не растеряй то, что важно, то, что сильное, то, что главное. Не потеряй то, что главное. Вы помните, на дне колоды была карта умеренность. Не потеряй то, что главное, не растеряй то, что главное. Потому что умеренность – это фокус на том, что главное. Это алхимическое прочтение, это я вам как эзотерик говорю. Итак, вам совет. Тоже прямая карта, знак очень хороший. Это тройка жезлов. Вы знаете, сила прибудет с вами. Вот кажется, карта сила для него, но ему послание не растеряй. Не растеряй, что чем природа тебя наградила, ты должен этим пользоваться, тем, что ты живешь ради того, чтобы сохранить и строить отношения. Но у вас карта не менее значимая, и это тройка жезлов. Тройка жезлов дает вам тройную информацию о том, что вы теперь должны, если хотите, сосредоточиться на себе. И вы с этой карты можете его словить, уловить правильное ее состояние, да, присоединиться к своей силе, и сила утроится. Потому что информация дается именно о вас здесь. Да, вы сыграли большую роль в его жизни, вы изменили его жизнь, и карты много деталей дали по этому поводу, но здесь не растеряй себя, пока ты в отношениях, потому что только когда у тебя есть вот эта интеграция, королева чаш, вот эта интеграция с собой, тогда мужчина начнет тебя ценить, потому что ценят, конечно, тех, кто ценит себя. Но это клише, может быть, но карты так выдают. Карты говорят по-простому часто у меня. Простому, конкретному, деловому. Вот. Так что я вижу, что будущее, конечно, есть. Вы будете продолжать играть большую роль в его жизни, и его жизнь, конечно, будет улучшаться, шансы на успех улучшаться, и на новое финансовое благополучие будут шансы улучшаться, это у многих проиграется. Но вам дается намек по тройке жезлов: не растеряй себя. Это построение себя в отношениях, да, когда каждый из отношений берет то, что для него главное, и вместе с тем помогает своему любимому человеку найти себя. Да, это идентификация любви теперь, она новая, конечно, да, новый язык общения. Тройка жезлов – это интеграция. Здесь у вас как венок такой, да, венок победителя у вас как ожерелье. То есть с этим мужчиной вы можете найти дорогу назад к себе, вы можете состояться. Тоже, кстати, в профессии у вас будет такая возможность иметь свою финансовую независимость и вместе с тем с ним быть сильный партнер. Понимаете, сильных партнеров любят. Так что не забудьте интегрировать себя в саму. Вот это очень важный, пожалуй, расклад, важные, пожалуй, слова. Да, здесь очень важно это. И с одной стороны, здесь я вижу, что он пробует сублимировать, пробует что-то, знаете, пробовал, во всяком случае, подытожу немножко, манипулировать где-то пробовал, да, пробовал, потому что хотел, чтобы вы по его правилам играли. Но сейчас новое время настает между вами, новый порядок устанавливается, когда он и вы будете решать общие задачи уже с той позиции, когда каждый раз, когда вы видите задачу, она вами как парой будет пониматься по-новому.
а не, знаете, готовые заготовки, которые ему мама дала, готовые заготовки, что ответить женщине, что женщина значит. Вот эти готовые заготовки, реакция у него уйдет. И теперь будет у вас абсолютно равноправная жизнь с человеком. То, что увидела, то сказала, мои дорогие. Как говорится, за что купила, за то и продаю. То есть расклад, конечно, вам поможет во многом, поспособствует вам, он вам даст много помощи. Смотрите мои предыдущие и будущие расклады, везде есть много правды для вас. Цветотерапия здесь была тоже немножко, но для очищения карт. Кто не знает, я Лена, Ванкувер, Канада, я делаю расклады на разные темы. Приходите ко мне, у меня есть разные каналы и на разные темы. Кстати, кто-то не знает, у меня есть каналы и на судьбу, вот этот на любовь, и на очищение отдельно канал, так что пользуйтесь себе во благо. Можно зайти на канал мой, на любой, и там будут переходы на мои другие каналы, если вам это нужно. Меня зовут Лена, Ванкувер, Канада, я, может, уже сказала. Ну, а не забывайте, что самое лучшее время – это ваше время, самое лучшее место – это где вы живете на Земле. Я вас верю, я вам желаю $1 миллион, то есть благополучия желаю, да, красивой, успешной жизни, а также самое главное – это любви и радости каждый день в вашей жизни. И много-много-много счастливых лет. Будете жить долго и счастливо. Люблю вас, обожаю. Пока-пока, мои дорогие. До новых встреч.